Готово, готово, пожалуйста, выходим. В команде Мональчика имени Нагиев Ильдар. Аплодисменты. Сюда. Капитан, подходим. Правильно, Даня, правильно. В данной ситуации подальше закидывай, Бобров. Не уходи далеко. На Даню, Габи, по Даню поправил. Давид, ближе подойди. Ходи в свободную зону. Назад, Фича, назад быстрее. Хорошо, давай косу. До конца. Добрый день, уважаемые любители футбола. Мы рады приветствовать вас на учебно-тренировочной базе Bootcamp. В поле Б встречаются команды «Спартак Нальчик», «Салют Белгород». Какой офсайд? Заходи! Давай! Либо раньше ему отдать, либо если идешь, то сам уже врубайся туда, Кас. Но если хочешь отдать, раньше, ты раньше отдай, или он сам. Эх, Георгий подсказывал, а мы ходим! Отдай же, Георг, сил уже нет, блядь, все равно дальше. Матвей, всем лицом! Учмена! Помогай, дай! Ниже! Никита, следи за игрой! Никита! В поле А завершился первый тайм в матче между командами Машук-Спартак. 1-0 впереди команда «Спартак».
Не было. Ниже! Откала! Никита, ближе! Ислам! Цепляемся там, цепляемся, вот. Сели лицом. Перед собой, перед собой. Никита, Никита! Никита, туда смещайся! Хорош, уходим. Помогай! От него ушло. Выстраивай! Помогай! Помогай! Сам убегай! Отскаем ближе! Артур, позиция неправильно! Руф! Дамир! Вот где мяч? Мяч где? Мяч где? Артур, еще туда ближе немножко. Выход! Выход! Середину сотри! Артур, прием чуть-чуть поближе, Артур, к себе, не отпускай. Первый мяч, красный. Аскер! Повернись! Адам, к себе! Иди ниже! Вратарь! Формат! Раньше выходи и уверен! Кому ты даешь, Амир? Они разыграли сразу Миши! Это вот, это шире! Первый,
Не фали. За голову! Помогай! Смелей! За спину иди! А ну забеги туда! Хамизов! Че он стоит, блин? Замена! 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 Давай, судья! Жигунов! Никита! Жигунов! Что такое? Крути головой, Янис. Поднимайте потихоньку. Быстрее, давай, быстрее! Давай, Сеня, давай! Все! Замир! Сюда иди, куда ты идешь? Азамат, давай разминайся, сейчас выходи. Назад! Дамир! Давай, цепляйся! Бобров туда. Одна нога! Жигунов! Забегай, Дамир, забегай! Лучше, Марк, подойди, лучше, Марк, За спину, да! Никита, за спину! Асав! Здесь линии нету, подойди к игроку. Нет здесь линии. Игроку подойди! А там 9 метров попроси. Игроку один! Кучмаров! Нет, справа, сразу туда подавай! Куда под левую убирать? Отдай Кучмаров! За спину открывайся, Жигунов! Ближе, Жигунов! Еще раз, Жигунов! Ну, ноги не отрывай, когда бросаешь! Ближе здесь! Игроку подойди! Подойди к игроку, тебе говорят, блядь! Страхуй! Что наблюдаешь? А ну ничего, молодец! Играй, молодец! Ром, перед собой, Ром! Кошка! Ты не видишь игрок, разрыв! Амир, Амир. Амирзов! Никита! Блядь, Ваня, ты! Ой, ты не мой мяч, сейчас летит! Откали возьми! Годи его с меня! Принимать надо! Подогнаться, да! Куда ты идешь? Подогнаться! Где ты должен быть? Мяч у нас! Где ты должен быть, Дамир? Дамир, твою мать! Помогай! Помогай! Оп, нарушение! Помогай! Помогай, встречай! Страхуй! Артур, середина! Пас,
Артур! Мяч у Ярика, зонка хорошая, попроси туда! Не даем выходить, давай, работаем! Никита, по бровке! Андрей, середина! Амизов, сюда, опустись! Вперед, играй! Быстрее разбирай! Дальше, выходим! В середине, чай игрок! Гоша, Гош! Чай игрок! Выход! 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 Кучмянов! Дай зону! Дай! Дай, Кучмян, сам! Туда иди! Туда иди! Туда бегом иди! Даня, в стеночку, Даня! С Казиком! Короче, с которого Вы далеко ушли, стенка! Пошли, блин, да, даже? Брат, закройся! Поле Б. Открыть счет в матче между командами «Спартак» «Салют». 1-0. Вперед вышла команда «Спартак». Помогай! Помогай! Вперед, играй, Андрей Кучмянов! Молодец, пропускай, убегай! Убегай! Артур, твой! Артур, твой! Работай давай! Забирай мяч тебе! Молодец. Атакуй его! Уверен в себе, Ваня! Что наблюдай? Идар! Идар! Забей, да! Спокойно, контроль! Между смотри! Молодец! Сброс! За спину! Обыгрывай от Лина! Подавай! Ходи! Подаешь! Ходи! Замисова, вернись! Идар! Угол вратарский дальний! Айдар! Азамат! Тимирбек! Подбор! Ниже сядь! Яниса поменяй. Подожди! Стандарт на Замир! нижнюю штангу будет. Замир! Хорошо? Замир! Дальний иди туда! Дальний туда! Вчера не было здесь, я уже четверную сделал.
Никас, ты один, не надо паниковать, Никас. Ника! Ника! Артур! Марат, отпустись. Поиграйте активнее еще! Вперед, вперед, вперед! Жиганов, ты где должен быть? Аскер! Аскер, чуть никого нет, чуть ближе подбор! А? 20 минут, прошло 12 минут, еще 20 минут, я тебе через... Товарищ судья, долго, да, еще играет? Вот секундомер. Да! Секундомер. А? На место! На место! 18. Жиганов, смещайся туда! Вы с ними играете, да, наверное? Борис! Нет, сейчас там не... А? Дамир, не наблюдай! Да, блядь! Посмотри на меня! Я тебе что сказал делать? Второй раз играем. Нет, третий раз. Когда-то года 2 назад играли. Никита, Здесь наблюдай! играем. Дамир, наблюдай! Кучмянов, наблюдай! Дамир, внимательно! Ада, внимательно, у вас два игрока! Кучмянов! Кучмянов за спину! Корпуса! Ты можешь поменять направление! Добавьте движение, добавьте еще, поиграйте в спорт! Дайся! Иди! На себя прокинь! Давно, Хамизов! Хамизов! Ну подсечка туда! А вы? Хорошо, Габи! Давай, Заем, Аскаров! Годи! Рос, сейчас туда! Ну почему он сейчас не свистит? Ну такая же борьба, как и здесь была. Тут свистит сразу. Это, Жигунов! Адеув! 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 Вот центр! Центр, Адеув! Посмотри на меня! Низом Жигунову вход! Туда уйди, Жигунов, шире! Шире уйди! Низом вход! А ты в ноги дай! Обыграй! Ай-яй! Никита! Габисов, разминайся, там. Дамир, где мяч, где ты? Марата поменяешь, в опорной зоне будешь играть с Никосом. Где мяч, где ты? Смотри, Не быстрее! таскай мяч вообще, Таня. Закидывай больше на нападающих, хорошо? И не теряй свою позицию. Ислам! Ислам! Давай, давай, уже меняй. Спокойно, дави! Никого нет! Аскер! Выход! Марат! Ника, сажай! Ида, все, быстрее вот там, 4! Есть зажигалка? Артур, иди! Виталик, сразу Артур, за голову, давай! Давай! Артур, си! Артур, набивай! Сейчас передай!
Адам! Ихтир! Да, хорошо, Адам. Хорошо, Катя. А что ты? Замена! Перед Замена! собой, держите. Рома, дорабатывай, дорабатывай. Еще. Замир! Наш мяч! Туда! Аскеру! Заработай, Кадисов! Замир, твой мать, ты слышал? Бог сохрани, Давид, Бог сохрани. Плотней играй, плотней. Давид, стой, Давид. Ай-яй-яй. Ты слышал, что я сказал? Туда, пас! Мяч наш! Жигунов! Ноги не отрывай! Адам, хорошую подачку сделай поплотнее. Артур один! Артур один! В одну точку, Артур! В одну точку! Пушка ближе туда, ближе, туда зайди! Зайди туда! Жигунов ближе! На место! Замир быстрее! Артур, страхуй! А ну, безобразно. Страхуй! Жигунов! Паник забивать. За спину отбивать. Сюда ближе подходи ко мне. По бровке своей бросай. По своей бровке бросай. По своей бровке бросай. Бровка твоя где? Вот туда его бросай. Молодец. Отбор. Перебросить, да? Давай через 5 минут. Сейчас еще 10 минут осталось, я тебе скажу. Да, вот здесь уже стоит. Рот закрой. Если иногда пропали, он бы сейчас прошел, не увидел, но здесь прошли. И на поле. Дамир, вот так смелее играй. Я просто бывает Играй, Дамир. Артур, перемещение. Полубока. Бороться, Хамизов. Хамизов. Таня, в стенку встань за Азаматом! 2 человека хватит! Дамир, правильную позицию займи. Да, я тут. Внимательно, Всё, Богдан, стоим! внимательно. Ислам, внимательно, выход. Тихо. Ислам. Ника, с полуоборотом к воротам своим! Принимайте мяч! Замир, отскок. Выход. Руки. Региона, блядь, какие пленные. Откалом сделал длинный пас, Откалом. Конечно, у нас посещение. Никита. Никита. Азамат, где ты находишься? Почему тебя нет в столбе? Хорошо. Азмет, давай, вставай!
Молодец, услышал. Я тебя опять попросил. Я хочу сделать лучшего игрока своего центрального защитника. Но он такой, что может на последней минуте так привести, что вот если он дотерпит до конца, сделает его лучше. Вратарь! Самир, наш! Самир! Забирает его. Ну это пока это самое, все предварительно.